thank you Херсонський державний університет спілкується із зовнішнім світом, з європейськими країнами Францію, Швецію, Шотландію, Німеччиною Польщею. Науковці не переривають зв'язків з американськими колегами. Зараз готується новий проект, який планують подати на грант Темпу Стасіс, програму Європейського союзу для підтримки розвитку країн колишнього радянського союзу. Сейчас ми готуємо новий проект, очень серйозний, серйозний консорсум, в рамках якого ми плануємо подати аплікацію для. гранта по э, линии темпу стасис и э, это серьезный проект который касается э, именно использования и к этой и именно подготовки магистрских программ, подготовки людей, которые будут работать в софтверной области, то есть в области компьютерных наук, потому что вы знаете, сегодня, собственно говоря, мозги – это самое ценное, что сегодня существует, и это чистый продукт, когда минимум себестоимость и максимум как бы, прибыли, в первую очередь, которая основана на зарплате, которую получают люди. Мы продолжаем, у нас укрепляются связи с нашими партнерами из университета Клагенфурта, Австрия мы работаем непосредственно с ректором этого университета Хенрихом Майером, и у нас взаимная такая стажировка 4 студента обычно у нас мои едут туда на стажировку 4 студента ну в прошлом году 5 студентов из австрийского университета приехали к нам точно такие же отношения у нас продолжается с королевским техническим институтом кстати постоянно один из аспирантов приезжает к нам он занимается изучением земельных ресурсов, использованием информационно-коммуникационных технологий для вот как раз работы с таким ресурсом мощным, которым обладает сегодня Украина. Дальше мы не разрываем наших связей, которые существуют с университетом Глазго, Каледония, с университетом ницце София, Антиполис. У нас также есть очень плотные хорошие отношения. Вот, вот буквально скоро должен приехать к нам в марте наш коллега, профессор Гарнер и... Та із університету Стейт, Університетів нью йорку Ми продовжуємо, он привозить студентів сюди, Обычно 10-11 одинадцять чоловік. І наші ребята є туда. Університет має обслуговувати всі освітні інтереси своїх студентів, давати можливість знайомитися із світовими вищими школами. Зараз у більшості рух односторонній, більше у Європу і штати, чим навпаки. Дати хорошу освіту це пів справи. Треба ще забезпечити випускникам достойну зарплату, щоб вони залишалися в Херсонній області, а не виїжджали до інших. Миграция городов не прекратится сама по себе. Херсоне дается школами нашими очень хорошее, серьезное фундаментальное образование. И это означает, что у детей есть фундамент для того, чтобы они потом могли реализовать профессиональные и жизненные карьеры. Поэтому вот в контексте этого вопроса я хочу сказать, что очень важно, конечно, иметь возможности давать нашим детям проявлять себя, не выезжая за пределы города Херсона. Мы очень много, миграция мозгов из Херсона колоссальная. И я думаю, что и одна из причин, из того, что у нас плохо со светом, плохо с дорогами, плохо с коммуникациями, плохо с другими вещами, она связана с оттоком. Умних талантливих людей з цього регіону Цим треба серйозно займатися, треба мати можливість давати ребятам здесь добре заробляти, заробляти на сучасних технологіях, остатися здесь. Вже півроку при Херсонському державному університеті діє інформаційний центр Євросоюзу. Його відкрили під час святкування днів Європи за участі послів шести країн. Цей ресурс не лише для внутрішнього користування, хоча студенти охоче беруть участь у заходах центру. Співробітники налагодили зв'язки з освітніми закладами Херсон. Їхню роботу відзначив голова представництва Еврокомиссии в Украине Жозе Мануэль Пинту Тейшера. Работает система информирования. Есть вектор, ну евроинтеграции принят у нас в стране, то, собственно говоря, мы имеем инфраструктурный момент, который позволяет как раз обеспечить вот такой вот интерфейс. Центр работает достаточно успешно. Вот недавно мы получили благодарность от посла Европейского Союза за работу инфоцентра. То есть вот эта работа ведется, и мы абсолютно вот как раз считаем очень важный момент такого промоушена, взаимодействия. Хорошая модель взаимодействия между городом и Херсонским госуниверситетом.